Обнаружили один из таких катеров, это достаточно крупный катер, вооруженный тяжелыми пулеметами, то есть с тяжелым вооружением. Он может создать довольно-таки много бед для береговой линии обороны. Соответственно, мы довели катер, вот непосредственно удар ланцета. Ребята настоящие профессионалы, то есть попали ровно в рубку по итогу. И кадр сверху. Противник уничтожен. Да, четкое поражение, то есть катер, конечно, по итогу не затонул, но и нет такой цели, то есть он весь выгорел по итогу, то есть никакой начинки электронной в нем нету, экипаж его покинул.